Так, всем привет, конец июня. Выбрался на Волгу. Это самое устье Сока. То есть вот здесь Сок текет. Каменные дамбы. Ну, короче, буду рыбачить на пикер. Прикол. Сухари с кашей, яичкой. Ну и вот такая каша, там пшеничка, горох. И червяка буду рыбачить. Так, первая рыбеха у меня окунишка с ладошку. Вот. А вторая рыбешка вот такой вот ершишка. Вот размер. Ну ничего, начало неплохое. Моросит дождец. Обещает целый день. Ну, суббота, что. Ну что, уже окончательно я вымыт, несмотря на плащ. В общем, с пикера перешел на маховую удочку, потому что на пикер никуда не ловится. Вот. Ну, в общем, ловится плотва довольно неплохая. Вот. Но дождь конкретно не дает рыбачить. В общем, не удается мне снять видео. Вот, поймал немножко.